Почему новый нож из нового Хэллоуин обновления будет самым дешевым? Сейчас расскажу. В недавнем обновлении 0.26.0 была добавлена рулетка скинов, главным призом в которой являлся нож Фэнк с новым скином. Сам по себе нож красивый и мог стоить довольно дорого, если бы игроки не нашли баг, благодаря которому они могли покупать данный нож всего лишь за 200 голды. Для этого им нужно было просто прокрутить один спин за 20 голды, а далее купить или же продать любой скин на торговой площадке. После чего следующий прокрут стоил не 30 голды, а 20 голды. Соответственно, 10 раз прокрутов по 20 голды это 200 голды за нож. Ну а самым дешевым он стал из-за того, что его дюпнули в больших количествах. Соответственно, чем больше ножей на рынке, тем меньше стоимость данного ножа. Кстати, прямо сейчас данный баг уже был пофикшен. Ну а я его не юзал и вообще осуждаю.